существует 3 направления, куда можно поехать из Струмяса. Но в частности из Дыни мы сейчас выезжаем. Это вдоль моря в одну сторону, вдоль моря в другую и вглубь земли. Если вдоль моря вариантов особо маршрутов немного, то вглубь земли я не знаю, сколько их сотен. И сегодня мы попробуем съездить один из них. Этот маршрут мы не знаем. Надеюсь, он будет достаточно лайтовый и без леса. Последние дни было очень дождливо, и в лесу явно будет мокро. Поэтому вроде бы старались строить, чтобы в лес не заезжать. Так что вот как-то так. Еду я на место старта. Едем мы вдвоем. Предполагаемое расстояние где-то в районе 110 километров. Набор может быть около километра, может чуть больше. Собственно, почему мы едем сотку? К сожалению, сегодня погода обещает быть не самой лучшей. Дожди пойдут где-то с обеда, после обеда. Ну и поэтому принято решение ехать мало и утром, чтобы успеть вернуться до дождя. Вот. Когда я выходил, умный телефон напомнил мне, что если я выхожу из дома надолго, лучше взять зонтик. Я его не послушал. Зонтик не взял. Напишите, вы какие вы зонтики используете на велосипеде. Вот. Ну а я уже подъезжаю к месту старта. Сейчас будем встречаться с моим напарником. Ну вот, мы выехали на маршрут. Как оказывается, маршрут был переработан ночью. Я не знаю, куда мы едем. Начало маршрута достаточно трясучее. То плиты, то разбитая гравейка. И довольно-таки мокренько. Вот какой бобик. Это тренер. Учится спринтовать. Но сейчас он выходной. Надеюсь. Просто лепота. Холодно, очень сильный ветер, почему-то постоянно в лицо. И маршрут без сплошные горочки. Еще почему-то вверх. Скажу, когда мы вниз поедем. Я дождался, мы едем вниз. Недолго музыка играла, едем вверх. Первый крупный населенный пункт, который мы пересекаем, Карчемки. Вот, мы решили съехать с дороги, чтобы пока что не раздражать водителей, потому что мы все-таки не на шоссейных велосипедах, а на гревелах. Это на шоссейных как бы обязанность раздражать водителей, а на гревелах по желанию. Красивая аллейка. Пока включал камеру, машин не было. Хотел сказать, гляньте, какое красивое место, и нет ни одной машины. Здесь наглядно видно, что будет, если мы свернем в лес, а мы туда свернем. Либо мы будем перестраивать маршрут. Симанка, Симанка. Ты жив там? Ну такое. Ничего, неплохо. Приятный пляжик. Злой Лех сказал, что отдыхать мы не будем. Мы едем дальше. Мы нашли замечательно. Ну поехали куда-нибудь. Посмотрим туда. Замечательную горочку очередную. Фух. Мы решаем сейчас заблудиться там или там. Это вот здесь мы останавливались до этого. А давай станем здесь. Давай здесь станем.
как шумодав с ветром справится. В общем, чтобы вы понимали, вот такой ветер постоянно. Это грустно. Ветер очень сильно портится. Я вот не понимаю, как он постоянно умудряется дуть нам навстречу. Хоть бы иногда спину подул бы. Мы приезжаем. Вниз, чтобы ехать вниз. Ой, вверх. Сейчас вниз. Да. Только опять подъем. Красиво, но в горку. Честно сказать, давно я не ездил так много горок. По плоскому мы не едем. Или вверх, или вниз. Так, я так понимаю, мы уже ехали в Карбузы. Наверное. Маршрут нам не нравится нынешний. Мало того, что начало его было трясучим очень сильно, бетонные плиты, плохая гравийка, вот. И очень много подъемов. Едем в основном с машинами по дороге. Ну и погода — это вообще ужас. Очень сильный ветер. Более-менее пологий участок дороги, но, к сожалению, приходится идти с машинами. Машин много, и ветер все никак не может успокоиться. Ну что, поломались мы немножко. Ну, не поломались. Влетел я в ямку, в небольшую, и у меня руль опустился. Довольно-таки страшно было, скорость такая не сильно маленькая, около 30-очки было на дороге с машинами, и в какой-то момент на ямке у меня просто руль опускается вниз. Было чутка страшновато. Задеру-ка его вверх немножко, чуть больше, чем был. Самое смешное, что Леха не заметил, шумная дорога. Он ушел дальше вперед и не возвращается, я смотрю. Возможно, он уже заметил, что меня нету, но может быть, он на много километров успел уехать.
А может думает, что я отстал и просто скинул скорость и медленно едет. В любом случае, догонять его будет тяженько сейчас. Тем более маршрут знает он, я его не знаю. Ну все, зажал я руль. Решил поднять на пару миллиметров повыше. Наверное, на камеру будет непонятно. Но я его задрал, как штурвал самолета. Нужно останавливаться. Нивелировать повторно не буду, конечно. Что-то я там на траве умудрил. Вот, к моменту, когда я уже хотел трогаться, он приехал. Вот, что немножко усложняет нам сегодня жизнь. Дожди должны были начаться в 3 часа дня. Но прогноз сместился, и дождь будет на 2 часа раньше. Мы и так впритык довольно шли по краешку. Сейчас вроде как надо ускоряться. А ускоряться не получается либо горки, либо вот тротуары, где люди, либо плохое качество покрытия. То есть маршрут это совершенно не скоростной. Ехать быстро не получается в основном. Да и не может. Не знаю, будет видно, не видно. Здесь слева маленькая речка, канал. И там на каяках плавают. Ну, вот эти каяки. Любое упоминание Трумянства — это море. Но буквально 10 километров от Трумянского в земле начинается бесконечная плеяда озер. Больших, маленьких, соединенных, изолированных. На фоне моря многие не обращают на них внимания. А зря. Озера хорошие. Повернись. Повернись быстрее. Фух. Очередная горочка за нами. Какое-то красивое место, видоковый вид. Вау. Классно. Очередное озеро. Проезжаем очередную горку. Вот, мы поспорили с навигатором. Мы отказались ехать так, как он нас ведет. Он заводит в леса, глухие леса, там очень грязно, очень сыро. Шикарненько. Я когда создавал еще Strava, он добавляет точки интереса, типа там, например, 70 точек. А когда Garmin сам строит маршрут, то есть он перестроил, то есть он примерно понимает, где конечная точка, а тут у него добавлена точка интереса в этом лесу, и он меня постоянно туда типа ведет. Ну что, начинается. Приключение начинается. Все-таки навигатор нас завел туда, куда хотел. Этот маршрут больше для шоссейных велосипедов. Мы тем более резиновые сапоги не взяли. Как там в мультике было? Приключения зовут. Так, у меня глины набилось. Ботинок. Щелкнуться сложно было. Живописно, но грязно. Что? Налево тупик, заборов понастроили. Вот. А наверх, наверное, мы покатим велосипеды в руках. Есть подозрение такое, сейчас глянем. Начало горки такое, что вряд ли стоит пытаться.
Выбрались мы из той грязи. Горочка, конечно, была знатная. В основном мы катили велосипеды в руках. Подъем был градиент 15-17 и корни камня. Вот, выскочили мы на такую более-менее дорогу. И продолжаем ехать куда-то. Справа завела не только нас. Встретили еще одного человека, тоже на гревеле, ползающего в лесу по этим горкам, катая велосипед руками. Ты думаешь, там налево? Нам показывают налево. За забор. Ну это третий, да, въезды. Ну вон, видишь, сколько следов от велосипеда. Ой, не нравится мне все это, сказал бы, зеленый из мультика. А если тебе? Ну что, под забор? Ну да, там вообще нам в ту сторону все время не приехали. Наверное, на одной ноге. Рымнешься сейчас. Я постараюсь не греться. Грязюка, грязюка. Ой-ой-ойки. Ой-ой-ойки. Лепота. Вот что мы нашли. Да. И не доделал. Видишь, они там озеро у них забором обнесено, но чисто 90. В месте очень много ипподромов, где можно просто пообщаться с лошадками, покататься, потренироваться. Их десятки. Вот. Но за городом еще, похоже, больше. И вот мы проезжаем один из ипподромов. О, одна лошадиная сила стоит. Тема пенсия. Ну все, горку мы сползли. Ну а сейчас бонус. С таким видом едем вниз. То, что мы накрутили вверх. Ничего приметного. Просто мы уже давно едем в горку. Едем в горку. И продолжаем ехать в горку. Градиент меняется, а горка не заканчивается. Причем глаза так привыкли, что кажется, что уже начинается спуск. А на самом деле это градиент 5 вверх. И что? Куда этот маршрут идет? Туда, куда нам, наверное, не надо. Вот, я проверил. Ну что, мы решили еще раз срезать и поменять маршрут. Какой-то нашли указатель, новый велосипедный маршрут через лес. Вот этой шикарной бетонной дороги, которая совсем не трясет. Ну, попробуем. Вырвались мы из леса. В лесу трясет, но терпимо. Есть проблема у меня техническая, у меня камера откручивается от тряски. То есть на любой гравийке каждые 150 метров поджимаю камеру вниз. На асфальте такой проблемы вроде бы нет. Вторая часть маршрута уже намного приятнее. Вот, если первую мы вместе с Лехой забраковали, то вторая вроде бы ничего. Лех, что скажешь по поводу вторая часть маршрута? Прикольная. На самом деле, если бы с первой не было большого потока машин, то бы было бы нормально. Но вторая вообще прикольная. Проселочные дороги, нет машин, трейлы для двух подъездов. Давай больше не будем говорить слово «нету машин», а то они туда сразу появляются. И главное, что везде любимые наши горочки. Слушай, ну
мы осталось нам подняться всего 250 метров. 250 уже поднялись. А с учетом того, что мы срезали, по-моему, 4-ю горку, нам осталось 1 или 2 горки осталось, то я думаю... Вот такая лепота. Сидим мы на лавочке в зарослях камыша и ждем, когда нас дождем накроет. Нет, мы сейчас поедем, мы ждать не будем. Ну что, забрал я вас на грудь поближе к сердцу, потому что дорога такая. Самое интересное, только я забрал, началась такая дорога, что камера бы точно оторвала бы от тряски на руле. Погода совсем шепчет. Мы не очень понимаем, где мы находимся. Совершенно точно не знаем. Предварительно нам километров 25 еще ехать. Учитывая качество дороги и горки, это явно больше часа. В общем, могут быть проблемы. Божечки-то мои, за что нам это все? Хороший гравийный такой трек. Скоростной. Мы совсем чистые. Я уже устал объектив протирать. Маршрут нас завел опять в лес со страшным ковыряловым. Там лужи, грязь. Едем на асфальт, но не туда, куда нам надо. Места интересные, конечно. Если на камеру непонятно, то мы едем в горку. Мы же давно в горку не ездили. Ай, красиво. Ай, хорошо. Классная дорога. Я даже не знаю, как прокомментировать вот эти вот такие а-ля серпантины
извилистый, идеальный асфальт. Конечно, классно, если бы не было этого ужасного ветра и дождь не собирался. Можно было бы сказать, что вот этот вот отрезок вообще офигенный. Но есть еще одно но. Мы не знаем, куда он нас ведет. Мы не смогли проехать по лесу по маршруту, потому что очень грязно, там жижа. И мы поехали куда-то в ту сторону по какой-то дороге. Репортаж с 90 километра. Леха, я камере рассказываю, а не тебе. В общем, 90 километров. Дождь вроде как приближается. Мы много раз сверяемся с маршрутом, перестраиваем. Леха ответственный за маршрут. Крутит, вертит. Ну как, вроде вот. Едем потихоньку домой. Красивые холмистые места. Отличный асфальт. Очень хорошего качества. Очень редкие машины. Ой, гонщицы мои. С малышом. Ой, какие классные. Вообще огонек. Так плохо начиналось, но так изумительно заканчивается. Я просто в восторге. Да, вот я, понимаешь, я и планировал, что она построит вот такие дороги, типа. И по карте вроде как они все одинаково похожи. Но там, по сравнению, как мы ехали по той, и здесь, вот, едешь вообще по велодорожке, кайфуешь. Да, надо будет заработать, вот это надо будет сохранить обязательно. Вот пройдено 100 километров пути уже. Честно сказать, мы не очень понимаем, где мы. Но где-то близко. Чисто визуально уже знакомые места. Я думаю, нам до дома километров 10-15 осталось, не больше. Вот. Вторая часть маршрута вообще шикарнейшая, изумительная, если бы весь такой был. В общем, пришлось мне остановиться, переставить камеру. На такой дороге раскручивается крепление, и одна рука должна постоянно держать камеру на руле. Нет, надоело. И перевешал я вас себе на грудь. Это ж мы выйдем, Лех, на самый край Хважна. Да, налево здесь. Ну, уже склад, они все разъехали. Только отсюда вот приехали. Только въехали мы в Гдыню, начал моросить дождик, который должен превратиться не в дождик, а в хороший дождик. Ну вот, я сейчас переставлял камеру опять на руль, потому что вроде как асфальт будет только. Леха полетел домой.
Не знаю, из-за дождя будем мы прощаться, не будем. Мне еще 7 километров пилить отсюда до дома или больше даже. Ну что, подводя итог, маршрут нужно дорабатывать. Конец хороший, середина неплохая, но начало это боль. Ехать его не советую в том виде, в котором ехали мы. Я думаю, в ближайшее время мы доработаем, обкатаем и будет получше трек. Ну что, как начинает хорошо вообще. Так, догоним Леху, скажем, пока и поедем дальше, наверное. Пока! Ну вот и все, прощание. Теперь будем проверять, что осталось в ногах после соточки километра набора высоты. Очки залило, ничего не видно. Ай. Честно сказать, холодно довольно-таки. Ну что, подводя итог. 116 километров, набор высоты 1100 с копейками. Средняя получилась 21,7, что вполне неплохо. В эту среднюю входят наши пешие прогулки по лесу, где мы тягали по горам, по корням, по лужам, велосипеды в руках, там велокомпьютеры мы не останавливали. Если откинуть все вот эти наши отваливания камеры, поиск маршрута и лес, то результат будет вообще очень хороший. Вот, в общем, сам по себе этот маршрут не рекомендую, а вот часть его вполне можно использовать. Будет обновка, дам знать. Вот так, пока.